Насколько опасен храп? Действительно, храп может быть опасен, но не всегда. Вообще храп – это такой неприятный звуковой феномен, который возникает во время сна чаще у мужчин. Вот считается, что в общей популяции где-то 20% мужчин и 10% женщины привычно храпят. Привычно – это значит почти каждую ночь. Храп возникает обычно из-за сужения дыхательных путей по каким-то причинам. Вот когда воздух проходит в легкие через верхние дыхательные пути, если просвет дыхательных путей узких, то вот этот проходящий воздух может вызывать вот такого рода вибрацию некоторых тканей глотки. Храп сам по себе не является болезнью, это просто косметический дефект. Но он говорит о том, что болезнь может развиться. И следующим этапом развития вот этой болезни храпа является возникновение остановок дыхания во сне, так называемых апноэ. Вот если дыхательные пути узкие, тогда во время вдоха иногда стенки глотки могут захлопываться, прилегать друг к другу, и на какое-то время будет возникать остановка дыхания из-за того, что воздух не проходит в легкие. Затем мозг дает сигнал мышцам на то, чтобы они сократились, раскрыли дыхательные пути, и дыхание восстанавливается. Вот эти апноэ являются уже проблемой, поскольку они вызывают такой частые активации мозга, и вместо того, чтобы спокойно, расслабленно спать, человек все время как бы выныривает на короткое время из сна, потом снова засыпает. Такие активации приводят к расшатыванию сердечно-сосудистой и нервной системы. И показано, что наличие вот этих остановок дыхания во сне, апноэ, в долговременной перспективе повышает риск развития сердечно-сосудистых заболеваний, болезней нервной системы, нарушений эндокринной сферы. То есть это уже проблема, с которой стоит бороться. Как узнать, насколько у некоего человека храп опасен для его здоровья? Для этого обязательно нужно проводить исследование сна. Без исследования мы не сможем сказать, сопровождается храп этими остановками дыхания или не сопровождается. Есть определенные нормативные показатели, которые позволяют нам определить. Если задержек дыхания не очень много, то они, скорее всего, не вредят здоровью. Норма является до 5 эпизодов в час даже у здорового человека во сне. Вот. Если их больше 5 эпизодов в час, тогда этот храп уже перерастает в проблему, которая называется синдром апноэ во сне, и его нужно лечить. Чаще всего на начальных этапах используются различные оперативные методики, когда хирурги подрезают язычок, это вот структура глотки, которая чаще всего вибрирует, вот этот звук храпа издает, подрезают его, таким образом просвет дыхательных путей увеличивается и дыхание восстанавливается, храп исчезает. В более далеко зашедших случаях требуется подрезание еще и части мягкого неба, иногда небных миндалин, тоже для того, чтобы раскрыть вот этот просвет верхних дыхательных путей. Если апноэ очень много и они тяжелые, назначается специальное лечение при помощи постоянного давления воздуха, так называемая СИПАП-терапия. Но тогда человек должен постоянно уже спать ночью с маской, через которую будет подаваться под небольшим давлением воздух. Если не лечить храп и вот эти сопутствующие задержки дыхания во сне, тогда высока вероятность того, что они будут прогрессировать и состояние здоровья человека будет ухудшаться, поскольку у него будут нарастать вот эти проблемы с сердечно-сосудистой и нервной системой.